Ветер осенний в лесах поднимается, шумно по чащам идет, мертвые листья срывает и весело бешеные пляски несет. Только замрет, припадет и послушает, снова взмахнет, а за ним лес загудит, затрепещет, и сыплются листья дождем золотым. Веет зимой морозными вьюгами, тучи плывут в небесах. Пусть же погибнет все мертвое слабое и возвратится во прах. Зимние вьюги, предтечи весенние, зимние вьюги должны похоронить под снегами холодные мертвых к приходу весны. В темную осень земля укрывается желтой листвой, а под ней дремлет побегов и трав призывание, сок животворных корней. Жизнь зарождается во мраке таинственном, радость и гибель ее служит нетленному, неизменному, в вечной красе бытия.